Сегодня мы в Центральной библиотеке ЦБС имени Гасана Эфенди Аль-Кадарского проводим мероприятие, посвященное российскому флагу под названием «Флаг – символ единства страны». Флаг – это символ Родины, гордость ее и честь. Может быть запах смородины, может быть добрая весть. Это поле с колосьями, это наш общий лад. Сани по снегу полосями – все это наш с вами флаг. Пусть в историческом свете менял он размер и цвет, нигде на нашей планете другого такого нет. Во все времена в разных странах и землях существовали определенные знаки и символы, с помощью которых люди общались друг с другом, показывали, к какому племени или народу они принадлежат. Один из таких знаков – флаг. С давних времен и до наших дней он считается символом независимого государства или народа. Недаром подъем государственного флага – это первая торжественная церемония после провозглашения нового государства. Флаг всегда символизировал национальную честь. Когда начиналась война, мужчины становились под знамена и приносили присягу на верность своей стране. Быть знаменосцем в бою считалось очень почетным, а захватить вражеское знамя значило совершить настоящий подвиг. А если знамя оказалось в руках противника, позор ложился на все войско. Государственному флагу, как святыне, отдаются высшие государственные почести. Достоинство ее защищается внутри страны и за ее пределами. Его оскорбление рассматривается как оскорбление чести государства и нации. Гимн России. Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна, могучая воля, великая слава, твое достояние на все времена. Славься Отечество, наше свободное, братских народов, союз вековой, предками данная, мудрость народная, славься, страна, мы гордимся тобой. От южных морей до полярного края раскинулись наши леса и поля. Одна ты на свете, одна ты такая, хранимая Богом родная земля. Славься, Отечество, наше свободное, братских народов, союз вековой, предками данная, мудрость народная, славься, страна, мы гордимся тобой. Широкий простор для мечты и для жизни, грядущие нам открывают года, нам силу дает наша верность отчизне. Так было, так есть и так будет всегда. Флаг бывает разный, но мне всего милей. Бело-синий-красный флаг Родины моей. Красный – это кровь, пролитая за Русь. За Родину свою ты постоять не трусь. Символ синий – вечность, символ мира белый. Уважай ты честность, будь всегда ты смелый. Крепость, мощь и сила в российском флаге есть. Он для нас и символ достоинства и честь. История современных знамен и флагов уходит своими корнями в глубокую древность. Как полагают историки, она началась более 30 тысяч лет назад с наскальных изображений животных. Наши предки рисовали в своих пещерах разных зверей и птиц, потому что почитали их своими заступниками, а возможно, таким образом они молили богов послать им удачу на охоте. Позднее некоторые семьи и племена стали использовать изображения тех или иных животных как родовые символы тотемы. Их рисовали на стенах пещер, над входом жилища или вырезали из дерева и камня. Мужчины брали эти символы с собой на войну, нередко укрепляя их на конце длинного шеста. Тотемы не только сулили помощь и защиту предков, но имели и практическое значение. Если воин во время сражения оказывался оттесненным от соплеменников, то по высоко поднятому шесту с фигуркой он находил их на поле брани. Из первобытных времен этот обычай дошел до древнейших цивилизаций Земли. Что за радуга на небе, красный, синий, белый цвет? Это флаг моей России, красивее флага нет. Ну а снизу цвет побед, в середине синий, это цвет великих рек, что текут в России.
Ну а сверху белый цвет, это всякий знает, что душевной чистотой Русь гостей встречает. Ребята, государственный флаг Российской Федерации представляет собой прямоугольное полотнище, состоящее из 3 равновеликих горизонтальных полос. Внизу полотна размещается полоса красного цвета, в середине голубого, а вверху белого. 22 августа является официальной датой празднования Дня государственного флага России. Государственный флаг России был введен в 1699 году. Начиная с 1918 года русским флагом являлось знамя красного цвета с изображением вверху углу полотна золотистым серпом и молотом. Знаменем РСФСР было красное полотно с тонкой полоской голубого цвета, расположенной у древка. Российский триколор был восстановлен 22 августа 1991 года и окончательно утвержден официальным образом 8 декабря 2000 года. Первый красно-синий-белый флаг был узаконен в России 6 августа 1693 года. Во время царствования Петра I, который, ребята, сам нарисовал эскиз и распределил цвета полос. Указом царя от 20 января 1705 года обязанностью всех торговых русских кораблей стало поднятие трехцветного флага. При правлении Александра II в 1858 году начало использоваться знамя гербовых императорских цветов. Это черное, желтое и белое, которое просуществовало до 1883 года. В 1896 году Николай II издал указ, в котором за красно-сине-белым полотнищем окончательно утвердился статус единственного государственного флага России. В это время цвета флага трактовались следующим образом. Белый означал независимость и свободу, синий – покровительство Богоматери, красный – державность. Кроме того, существовала другая теория обозначения цветов. Белый обозначал Кроме того, существовала другая теория обозначения цветов, по которой красный цвет олицетворял народ Великой России, синий – Украины, белый – Беларуси, а весь флаг в целом – объединение 3 народов. На данный момент белый цвет, ребята, означает символ чистоты и непорочности, синий – верности и постоянства, красный – мужества и крови, пролитых за Родину. Флаг России, 3 колоры, 3 полоски ловит взор, и у каждого есть свой цвет, а у цвета свой секрет. Снизу красный, самый яркий, цвет победы в сражениях жарких, русской кровью, что добыто, и народом не забытый. Середина флага синий, словно волка по равнине. Синеву родимых рек любит русский человек. Сверху словно облака, цвет снегов и молока. Чистый, белый, мира цвет, говорит он, войнам нет. Дачи велер хаитани, цава харар коитани, кусник чета хана, зулезгия лахана, читар вине канлезгияр, вачи чакhi чизамукна, хурмет халкадис Талукна, вачи хитандик мудна, пепес хасятар клай худна, читар вине канлезгияр. А теперь, ребята, я проведу с вами викторину, и мы проверим ваши знания. Ребята, как вы думаете, самый главный город каждой страны, как называется? Ну-ка, Эвелина. Столица. Молодец, правильно. А человек, любящий свою родину, кто это? Вы знаете? Ну-ка, подумайте еще. Человек, любящий свою родину. Ну-ка, скажи, Ханчик. Патриот. Молодец. А что обозначает, ребята, цвета флага? Кто знает? Что обозначает цвета флага? Ну-ка, скажи, Эвелина. Белый означает мир и чистоту, синий – верность небеса, красный – мужество и отвага и кровь, которая пролита за нашу Россию. Молодец.
А как называется главный закон государства, ребята? Кто знает? Главный закон. Кто знает? Ну-ка, подумайте, подумайте. Конституция. Как называется главный закон государства? Конституция, правильно. Как называется страна, в которой мы живем? Россия. Правильно, Россия, молодец. А как называется государственный символ, на котором изображен двуглавый орел? Ну-ка, Ханчик, скажи. Герб. Молодец. Ребята, а как называется место, где родился и вырос человек? Родина. Да, ну ты должен поднять руку, молодец. А скажите, ребята, где можно увидеть герб? Где можно увидеть? На флажках. На флаге. Еще где? На монете, на паспорте. На паспорте, правильно, вот сколько вещей наши ребята знают. А теперь скажите, какие символы государства вы знаете? Какие бывают символы у государства? Ну-ка, Ханчик. Герб, гимн. Так, подожди, все, не говори. Еще что? Какой символ еще? Флаг. Молодец, вот молодцы. Спасибо вам. Thank you.